Events — это всегда самые яркие и ожидаемые события, поэтому я сейчас делаю 100 шагов назад, тихо на пальцах летит моя душа на концерт Меладзе. 100 шагов назад, тихо на пальцах. Добрый вечер, Бишкек, добрый вечер, дорогие друзья. Огромное спасибо за такой мощный прием. Спасибо от всей души за тот первый заряд, который вы нам дали. Я надеюсь, нам удастся сегодня этот заряд вернуть обратно к вам, потом вы обратно дадите его нам, и так мы будем друг друга заряжать доброй, прекрасной энергией. Вы знаете, что вы обе очень красиво вошли в мою грешную жизнь? Спасибо. Теперь знаю. Как вы вообще относитесь к исполнителю Валерию Меладзе? Он мне очень нравится. Мне тоже. Мы в караоке только его песни поем. Какая любимая песня? Салют, Вера. Красиво. Вопреки. А напеть не можете? Красиво. Ты вошла в мою грешную жизнь. Почему вы сегодня здесь? Ну, очень люблю творчество Валерия Меладзе. Работал я диджей. 2 года живу в Москве, поэтому вот приехал в гости, думаю, грех не сходить. Круто. А какая любимая песня? Ну, на самом деле, много песен любимые. «Текила», «Любовь», там очень много и играют и здесь, и в Москве, поэтому не могу выделить какую-то одну прям. Скажите, бывало ли у вас такое в жизни, что приходилось 1000 раз обрывать провода? Обрывать провода? Да, я это делала. Вам нравятся песни Валерия Меладзе? Очень нравится, потому что я на его песнях, не только на его песнях выросла, но и Алла Пугачева, Филипп Киркоров. Не знаю, я их обожаю всех. Какую песню будете петь громче всех? Салют, Вера. Желаем вам хорошего вечера тогда. Спасибо. Я желаю всем тоже хорошего вечера, провести отлично концерт вместе с Меладзе. И всех целую. Ждали исполнителя? Я безумно его ждала. Я как только узнала, я сразу: надо брать билеты, ребята, надо брать билеты. Какая песня самая любимая? Так, все. Тут, по-моему, нельзя выбирать какую-то определенную песню, но если прям фаворитом брать, это, наверное, иностранец все-таки будет. Как бы глубоко. Ее будете петь громче всех, да? Я буду орать громче всех, наверное. Меладзе выйдет, я обещаю, я крикну, чтобы он вышел за меня замуж или женился, по крайней мере. Хоть что-нибудь, пожалуйста. Меладзе, call me. Если честно, я очень люблю песни Валерия Меладзе, и я собираюсь петь просто каждую, но для этого мне нужно очень много энергии. Вы сегодня здесь из-за Меладзе? Конечно, приехала из Алматы ради Меладзе. Ради Меладзе из Алматы? О, это хорошо. А вы знаете, у вас бывало такое в жизни, что вам приходилось обрывать 1000 раз провода? Нет, может, к счастью, но нет. А что, в поступках не было логики, было? Было, да. И вообще его песни прекрасные. И очень его люблю, большой фанат. И, я ехала сколько? 250 километров, чтобы сегодня здесь оказаться. Очень жду. Молодежная национальная сборная Кыргызстана по футболу борется за место на предстоящем Кубке Азии. Первый матч Иран-Кыргызстан. Атмосфера накалена. Арстанбек, ваши прогнозы на этот матч? Ну, я думаю, будет 2-1. Мой Чью прогноз. пользу? Кыргызстан 2, Иран 1. Почему такая конкретная цифра? Ну, не знаю, голову такой приходит. Чуйка, да? Да. Как вы думаете, какой прогноз на этот матч? Я думаю, Иран победит. А вы как думаете? Также. Почему? Потому что мы за них болеем. Почему не за Кыргызстан? Потому что мы иранцы. Ну, мы считаем то, что как бы более футбол развит, что ли, у них в стране. Из-за этого
Ну, также мы, как сказать, на нейтральной стороне более, потому что здесь живем и как бы фанаты иранцы. Да, но все равно интересный матч, решили посмотреть. Ну, расскажите, что вы сегодня здесь делаете? Мы пришли болеть за нашу сборную, за всех ребят. У меня здесь братишки играют. Это Арслан и Мирлан Бекпердиновы. Ну, вообще мы болеем за всех, они нам как родные, всех знаем поименно. Итоги игры 1-0 в пользу сборной Ирана. Но это еще не конец. Перенесемся на следующий матч Кыргызстан-ОАЭ. Екатерина. Да, Юлия, впереди у нас не менее захватывающий матч, и мы не падаем духом и верим в наших футболистов. Как вам сегодняшний матч? Классно, нам все очень нравится. Мы первый раз сегодня пришли. Впечатления очень классные. Довольны нашей командой? Да, очень хорошо играют. Молодцы, болеем. Как вам пенальти? Хорошо, нам понравилось. Мы прям так нервничали, когда смотрели, но нам понравилось все. Болеем за наших? Да. Как болеем, можете показать? Вообще, в целом, сейчас Кыргызстан ведет. Как вы думаете, что дальше будет? Дальше мы желаем только побед и побед, чтоб росли и росли. Верим в наших? Сильно верим, очень сильно. Как вам сегодняшний матч? Сегодняшний матч очень уверенный матч наши играют. И желаем нашей сборной, чтобы наша сборная сегодня обыграла, чтобы попала в 23-м году в финальную часть Узбекистана. Yaşasın Yaşlar Akşupkar! Алға, Кыргызстан, алға! Мы болели за них, мы в них верили, и наши ожидания были оправданы. Матч Кыргызстан-ОАЭ закончился сокрушительным счетом 2-0. Нам с вами выпала уникальная возможность побывать на презентации первого отечественного суперкара. Его уже сравнивают с Lamborghini, но так ли это на самом деле, нам предстоит узнать. Дамы и господа, я рад вас всех приветствовать поистине на историческом событии. Наш формат мероприятия обретает даже формат легенды легендарного, потому что именно сегодня в течение часа состоится презентация отечественного первого кыргызского спорткара «Кулман». Мидар, расскажите, в чем уникальность проекта? Уникальность в том, что это отечественный продукт. То есть отечественная разработка, отечественное, так скажем, проектирование и отечественное название. Вот в этом и уникальность продукта. Ее сравнивают с Lamborghini. Вообще это уместно? Это уместно, потому что они являются одноклассниками. Также он является серией MR, то, что означает мотор реверс. А сзади задняя среднемоторная компоновка. У нас мотор сзади. Здорово. Да. А сколько времени ушло на 6 сбор? лет. 6. У нас это время заняло 6 лет, и участвовало от 8 до 10 человек в команде. То есть это эксклюзив? Полноценный эксклюзив, то есть аналогов нет в мире. Полностью разработка, все, так скажем, какие-то мелкие инновации именно в проектировании принадлежат нам самим. Мы сможем увидеть на дорогах Кыргызстана? Я надеюсь на это очень, потому что сейчас идет регистрационный момент, и над этим мы сейчас заработаем. Скажите, какие у вас планы в дальнейшем? А сейчас наша задача основная была прерогатива завершить процесс, то есть показать презентацию, проект, и после уже по ходу пьесы, так скажем. Там уже военноплан покажет. Удачи вам тогда. Спасибо огромное. Спасибо вам. Это, наверное, для меня тоже одна из, таких скажем, новых глав, где мы можем показать свои возможности для нашей страны, что в Кыргызстане можно созидать, можно творить и можно доказывать, что мы можем, и на таком уровне.
Расскажите, какие впечатления у вас от спорткара? Впечатление, на самом деле, очень... даже тяжело подобрать слова, потому что мы с Медером знакомы, и этим проектом он говорил очень давно, о нем долго рассказывал. Я видел эту машину еще, когда она собиралась, и видеть конечный результат — это действительно для меня такой приятный большой шок, потому что действительно это очень произведение искусства, на самом деле, можно так сказать, что это не просто рядовая машина, какое-то рядовое творение, это что-то уникальное. И я очень рад за Медера, что он смог сделать что-то уникальное, и тем самым, надеюсь, это не последнее его творение. Как-то так. Ну, вы как друг Медера, может быть, уже успели посидеть внутри? Ну, пока не довелось еще, то есть я видел, пока собирается, я думаю, ну, в 150-м, 200-м очереди, возможно, я окажусь. Слово «кунан» с кыргызского языка обозначает молодого жеребенка. Сами авторы проекта объясняют выбор названия тем, что характеристики спорткара сравнимы с характером жеребца. Он такой же спокойный, умиротворенный, но в другую секунду резвый и необузданный. Тамга, расскажите ваши впечатления от спорткара. На самом деле я давно знаю о существовании и о старте работы над новым спорткаром «Кунан». Мне кажется, это одно из самых масштабных проектов и один из самых, как сказать, первых, да, машин. У нас же нет такого, вообще нету. И это серьезный такой, как сказать, прорыв. Да, прорыв, заявление о себе. И название вообще само тоже очень сильно впечатляет, потому что «Кунан» — это прям на крымском это вот «нухура кыргызча», Аталыш. И это очень нравится, потому что об этой машине узнают, мне кажется, все. Весь мир будет говорить «Кунан». Это настоящее кыргызское слово. Вот. И это очень сильно как-то вот патриотичность, что ли, тоже внутри нас пробуждает. И это очень сильно впечатляет. Вот. Сегодня в городе Карабалта состоится международный турнир с участием бойцов из Казахстана, из Узбекистана, из Кыргызстана. Захватывающие эмоции, сопереживание, ударная техника и стратегия боя. Я думаю, что вы уже догадались, где мы. Мы находимся на турнире по смешанным единоборствам UFC, где бойцы уже находятся в октагоне и сражаются за звание победителя. Часто смотрите бои UFC? Да, очень часто. Я живу спортом, этим видом спорта. Вы сами занимаетесь? Да, занимаюсь активно. Болели за кого-нибудь? Ну да, здесь за наших, конечно, болел. Просто за всех наших, да? Да, за всех наших, да. А в целом вот уже прошли несколько боев. Довольны результатом? Да, очень даже. Наши бойцы сильные, побеждают. Поддерживаем их. То есть вы в прошлом боец, а сейчас уже нет? Да, я тоже выступал один раз здесь. Также за меня болело много карабалтинцев, поэтому пришли тоже поболеть. Знаем, каково это, когда за тебя болеет весь город. Давайте поддержим бойцов! Карабалта, не слышно! А насколько мы
знаем, вы не только ведущий, вы еще в прошлом и боец. Вот можете сказать, что главное для бойца, когда он выходит в октагон? Ну, тут очень много факторов, но один из главных – это психологический момент, настрой на бой, ну и совладать не только своими физическими данными, но и совладать публикой, потому что драться, когда смотрят на тебя люди, это абсолютно другое. Вот, так что эмоции, свои нервы, все это держать под контролем – самое главное. Не хотите ворваться в октагон? Нет, нет, сейчас. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they're giving them, you're not, think a straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying. I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake. Nah, I don't wanna. В первую очередь поздравляем вас с победой! Спасибо большое. Как вам бой, как ощущения? Бой был довольно быстрый. Я ожидал более долгого боя, так скажем. Ожидал более тяжелого. Ну, альхамдулилля, закончилось все быстро. В мою пользу. Сегодня мой день. Всем спасибо, кто пришел за меня болеть. Мне кажется, не бой быстро закончился, просто вы сильный соперник. Спасибо большое. Желаем вам дальнейшего успеха. Спасибо. В первую очередь поздравляем вас с победой. Да, большое спасибо. Как все прошло, как себя чувствуете? Нормально. Да, очень необычное чувство. Спасибо моему тренеру Аллаке. Гордитесь? Конечно. Знали, что выиграет? Уже, да, точно знал. Прям на 100% знали? Железно знал, что выиграет. Это наш первый дебют именно в профессионалах. До этого он был чемпионом в любительской карьере. Сейчас вот потихонечку начал в профессионалах выступать. Даст Бог, будем дальше продолжать, дальше выигрывать. Я думаю, дальше больше. Спасибо. Это просто потрясающий турнир, где тяжело описать эмоции и переживания за бойцов. И каждый из бойцов показал достойный бой. Последние теплые дни всегда хочется провести по-особенному, поэтому мы сегодня здесь, на фестивале электронной музыки «Симбиозис Нитро Фест». Почему вы сегодня здесь? Как я могу пропустить такое событие? Для Кыргызстана это супер, вау, супер уровень. У вас классные очки, кстати. Спасибо. А почему любите эту музыку? Она не пустая, она какая-то вкусная, она прям по венам проходит. Да, и люди такие все приходят необычные, с настроением, с блестками, такие аутентичные по-русски. Вот. Долго думали, что надеть? Нет, потому что у меня больше ничего нет. У меня все осталось на Кипре дома. О, то есть вы с Кипра? Да, я там живу и родилась здесь, живу там. Вот приехала специально ради них поддержать. Здорово. Да, молодцы, девчонки. Желаем вам отличного отдыха. Спасибо, вам хорошей работы. Это сердечко, типа. Значит, вы сегодня диджей? Да. О, круто. Значит, вы нам задаете настроение? Да, мне нравится, как от сета к сету, от зоны к зоне совсем разная толпа, но все здесь, чтобы вот насладиться вот этим последним теплым днем этого года. Мне кажется, мы все здесь ради этого. Обстановка очень крутая. Кстати, очень много людей интересных, можно знакомиться, общаться. Очень круто. Музыка классная, диджеи вообще крутые. Спасибо. Фестиваль проходит в двух музыкальных зонах, что позволяет насладиться большим разнообразием электронной музыки. Почему именно электронная музыка? Ну, она как-то больше лежит по душе. Создает у вас какое-то особое настроение? Да, конечно. Вот прекрасные диджеи на этой сцене, вообще супер. А как вообще танцевать под эту музыку? Очень популярный вид танца, это называется шаги, когда ты просто с одной ноги на другую. Это универсально, если тело больше не подсказывает никаких движений.